Декоммунизация по уличному. 15 августа на улице Дворянской в доме номер 23, где после войны жил маршал Советского Союза Георгий Жуков, неизвестные разбили мемориальную доску военному и политическому деятелю Советского Союза. Маршал Жуков как военный и политический деятель подпадает под действие закона о декоммунизации, который осуждает прославление коммунистического и национал-социалистического режимов как тоталитарных. Впрочем, к Жукову отношение в Одессе неоднозначное. Для одних он маршал победы, для других человек, мягко говоря, нелестно отзывавшийся об Украине и украинцах и сомнительный с военной точки зрения полководец. Однако методы, которые выбрали неизвестные декоммунизаторы, не разделяют ни те, ни другие. Мы вечером гуляли, тут просто мой сосед вышел и говорит, вижу парень какой-то, подбежал и просто молотком разбил. Вот вечером где-то, ну где-то в районе 9 часов вечера. Ну я думаю, что это это просто моральные уроды, которые поступ... делают вот так поступают, которые не знают историю и не берегут ее. Ни один цивилизованный человек, ни в одной цивилизованной стране мира такого бы не сделал. Так это грандалы. Что, что можно сказать? Это ужас один, вы понимаете, ужас. Так да, что это люди, где у меня нет слов выразиться, что это такое. Ну понимаете, чем дело? двояк. С одной стороны, против него я на 100%. Потому что больше, чем он, никто не положил советских людей. Но надо ли бить что-то? Это власть должна была сама снять это. Вот мое мнение. А то, что его надо вычеркнуть, это я 100% за. Неизвестно, получится ли у полиции найти преступников. По крайней мере, мы на прилегающих домах камер наружного видеонаблюдения не заметили. Но свидетели произошедшего, похоже, все-таки есть.